Samsung Galaxy A12, разбит дисплей. Снимаем корпус и защищаем камеры от пыли и грязи. Раскручиваем видимые винты, снимаем пластину и отстегиваем шлейфы. Проверяем дисплей. Раскручиваем нижнюю пластину, снимаем ее, отстегиваем шлейфы, достаем субплату. Смачиваем дисплей изопропиловым спиртом, с помощью лезвия и карточки срезаем дисплей. Аккуратно зачищаем рамку и наносим новый полиуретановый клей. Устанавливаем новый дисплей, фиксируем его резинками. Убираем остатки клея, убираем на подогрев. Через 20 минут обратно собираем телефон. Не забываем подключить все шлейфы и вкрутить все винты. Телефон полностью готов, а за ремонтом вы можете обратиться в X-Store.